На территории средней школы номер 2 города Гал продолжается строительство и благоустройство современной спортивной площадки. У школьников был небольшой спортзал в самом здании школы, но он сильно перегружен из-за того, что здесь занимались десятки классов, а спортивной площадки никогда не было. И такой мини-стадион, где дети могли бы играть в футбол, волейбол и проводить различные спартакиады районного и республиканского значения, был крайне необходим, рассказывает директор школы Ахра Пекескири. Ну, в нашей школе учатся 670-680 учащихся в разное время. Ну, это с учетом того, что у нас идет движение. И это составляет 70 классов. В нашей школе имеется самый большой спортивный зал. Но помимо уроков физкультуры на данной территории нашей, то есть на базе нашего спортзала, проводятся другие мероприятия, посвященные спортивному мероприятию. Это борцовские состязания, турниры как районного, так и республиканского уровня, по баскетболу, по волейболу и другим видам спорта. Поэтому перегруженность нашего спортзала, она зашкаливает. И мы пришли к выводу о том, что нам нужно разгрузить наш спортзал. И для этого было остро необходимо строительство спортивной площадки. И с таким предложением я в июне месяце текущего года обратился к премьер-министру нашей республики Александру Золотинскому Анкваб. Также я обратился к депутату парламента по 35-му избирательному округу Шергеля Тимуру Дамуровичу. Они оперативно поддержали нашу просьбу, и буквально в течение нескольких дней сюда приехали представители УКС Абхазстроя, и они начали подготовительные работы. Первые подготовительные работы были начаты еще в сентябре, но приостановлены из-за непогоды. Тогда была расчищена прилегающая к школе территория, проведены ливневые стоки, очистительные и земляные работы, снято старое покрытие и грунт. На сегодняшний день территория под стадион уже выровнена, обустроено основание, по периметру установлены бордюры. Работы здесь продолжаются. Бригада строителей завозит готовый бетон, производит заливку и формирует основу стадиона. Буквально в начале сентября приехали мастера и начали строительство спортивной площадки на территории нашей школы. Здесь были старые строения, пришлось их сносить и делать отводы и выкорчевывать территории, где должна была быть построена спортплощадка. В этом нам помощь оказала отдел образования администрации Галского района. Они оплатили работу гусеничного трактора, территории будущей спортплощадки. Оно будет составлять 38 на 18 метров. Это стандартная площадка. Здесь будет 4-метровое ограждение, сетка. Внутренняя сетка будет, чтобы сетка не портилась и мячи не рвались. После обращения директора школы Ахры Пекескири к премьер-министру Александру Анкваб и депутату парламента Тимуру Шергеле с предложением строительства и обустройства спортивного объекта было выделено почти 6 миллионов рублей. На начальном этапе, когда шли подготовительные работы, районное отдел образования помог с техникой. Подрядчиками выступили компания «Абхазстрой» и Управление капитального строительства. Узнав, что в нашей школе строится вот эта мини-футбольная площадка, я была просто счастлива. У меня сын в 8 классе, и теперь я не буду переживать, что он будет бегать куда-то на стадион, и на стадион он пойдет или куда-то. И как родитель я просто счастлива, что ребенок будет именно под присмотром школы, учителей, дежурных. И эта площадка как кислород важна для подрастающего поколения. Они будут вот здесь вот перед нашими глазами, перед глазами учителей. Создание спортивной площадки станет важным подспорьем и толчком для детей к спорту. Новое пространство позволит школьникам разгрузить спортзал, расположенный внутри школы, и даст возможность заниматься на открытом воздухе. После того, как будет готово искусственное покрытие и все работы завершатся, здесь можно будет сыграть в футбол и не только. При этом пользоваться площадкой смогут не только ученики второй школы, но и все жители района. Были сильно рады, ведь мы благодарим нашего директора школы Ахра Вячеславовича за такую возможность развития нашего спортклуба. В будущем она будет нам сильно помогать, ведь она находится на территории школы, и
предоставить нам большие возможности для развития нашего клуба. У нас будет новый стадион, и мы очень рады. Для тех, кто занимается спортом в нашей школе, это большая возможность иметь такой стадион. Я считаю, что спорт – это жизнь. А пока работы продолжаются. И если погода позволит, уже в следующем месяце состоится открытие спортивного объекта и первый долгожданный матч по мини-футболу между учителями и учащимися, говорит Квиквискири. По той информации, которую я имею, до конца текущего года строительства будут завершены, и наши детишки уже в полном объеме смогут пользоваться этой площадкой. Вот, а также будет освещение. Я думаю, что помимо 650-670 учащихся нашей школы, здесь также будут этим стадионом пользоваться дети, которые учатся в других школах. Здесь будут спартакиады, разные спортивные мероприятия. А также и другие молодые ребята, которые просто захотят заниматься спортом. Руководство школы делает все возможное, чтобы у школьников были комфортные условия для занятий физкультурой и спортом. Ведь именно на таких пришкольных, спортивных и дворовых объектах зарождается интерес к спорту. Достигаются первые спортивные успехи, завоевываются первые награды. Анжела Убилава, Трия Бесария, Бату Библая, Борис Цацуа, Гал Медиа.